Приветствую всех, с вами Сенсей. Давайте попробуем продолжить дальше. Ассасин с любовью из Парижа. Игрушка обалденная, но стало, конечно, сложновато в ней уже долбиться. Да. Прыгаем. Вот куда вот он сел? Как вот он умудрился здесь сесть, да? Блять, это, конечно, блять, просто раздражение вызывает вот эта херня, блядь. Просто. И ведь это усложнение технологии движка. Ведь можно было сделать проще, чтобы он на эти кастрюли не запрыгивал. То есть и было бы меньше проблем. Все прогрузилось, что ли? Да нет, черт возьми. Какой черт, блядь, черт, смотрите. Ну-ка! Этих уже трое, блядь, не трогают. Эй! Вор, вор, помогите, ограбили! Смотрите. Кто-нибудь держите его! Куда он делся? О, ну где эта стража, когда нам... Так, давайте посмотрим, куда нам бежать. Я чуть так и не всосал. На коленке, блядь, запрыгнул ему. Пидрилка, блядь. Сука. На коленке, блядь. Как матрёшка, блядь, я запрыгнул на коленке, блядь. Тихо, блядь. Блять, прям выносит он их нахуй всех. Вот эту дрочилу-то свою, блядь. Сука. Так, клоун мне нужен, блядь, чтобы все-таки запасиков набрать. Оп, на башку кому-то там встал, блядь, какую-то чушку, блядь. Смотрите, кто это? Сволочь умеренная! Чё, блядь? Козлёнок, блядь, вонючий, да. Всех, всех на жопу, блядь. Вот это дрочит. Успел этот червяк, блядь, убежать, вы видели? Чё, надо взять у них тогда, блядь? Ну вот, лекарство, пополнение, да. Игра, она сама по себе несложная, если ее всю ковырять, то есть задание выполнять. Там есть задание поиска, там расследование, по-моему, есть. Ну я-то иду же по ходу парохода, поэтому мне никак не интересно тут эти дополнительные задания показывать вам. Игру-то я уже два раза проходил, и игра не новая. Если я буду сейчас ковыряться в этих заданиях, вообще никто не будет смотреть. Кстати, ее и смотрят всех лучше. И это меня радует. Всем респект, кто поддерживает и смотрит эту игру. Ведьмака вот не так смотрят, просто соскучились, наверное, по нормальной игре, блядь. Не только говно, которое выходит, трясня всякая. Уйдите отсюда, нахуй. Шо, блядь, куда я иду-то, блядь? На крышу, наверное, надо, блядь. Как мне забраться на крышу? Шустрый парень, да? Смотрите, как херачит. Да, вот раньше они умели делать и просто с удовольствием такую вещь играть. И не раз. Вот она стоит, что-то лыбы давит там. Буксует. Ну, принцесса, как дела? Котенка. Сейчас мы... Разделимся. Я думал, разделимся, сказал. Так меньше шансов. Попасть. Блять, лучше бы разделимся. Ай, ну да, пожалуй. Разделимся. Встречаемся внутри. Пантера. Если увидишь Жермена,
Убей. Она рыжая тигрица, значит. Все делает по ее приказу. Блять, подкаблучник вонючий, да. Д'Артаньян, блядь, пицца, да. Костанция! Костанция! Комп я перенес сюда, настоящую крепость. Вовнутрь, себе под ноги, как говорится. Так просто не попасть. Полтора часа я его, больше даже, два, наверное, переносил. С балкона сюда. С трубой с этой забучился, блядь. С балконной. Какая труба не помогает, блядь. На улице не холодно сейчас, а дома жарко, блядь. Просто какая-то беда бедовая. Давайте сначала это трестуну сводим, на. Как раз он тут у нас. А, здесь буксил. Все, блядь. Свет и тень здесь, конечно, просто безобразие какое-то. Так, восполнить все. 8 у нас этих сучар. Давайте посмотрим, что там у нас. Может, ближний бой что-нибудь хватануть. Надо какое-нибудь другое оружие взять, я думаю, да? Тут ведь на каждое оружие у него. Он тут. Ничего я покупать не буду. У меня все куплено. Блядь. Ребята, я уже все купил. Блядь. Отмычки тоже не буду брать. Блядь. 12, блядь. Вы что, обалдели, что ли, блядь? 10. Двойник, да? Двойника, что ли, он делает? Гранаты съел. Вот надо что, блядь, взять. А вот это что такое, блядь? Улучшенный. 2х сразу валит. Вот. Ты нахер он нужен 2х-то, блядь. Вот это, наверное, взять надо все-таки. Пить надо. Вот ядовитые гранаты, вот это будет поинтереснее. Какахи-то у них повылетают. И давайте оружие попробуем сменить. Поинтереснее, может, что-то будет, блядь. Конечно, он уже будет не Д'Артаньян, блядь. Погодите-ка, у меня. Вот оно у меня наворочено-то, нет? У меня уже какое-то купленное должна быть. Клатушка, блядь. Клатушка по кошкам, блядь. Ну вот у меня использовать, на. Давай попробуем эту. Скорость, конечно, мам не горюй, блядь. Зато дальность нормальная, блядь. Ну, я думаю, что мне не понравится. Так, чё надо-то? Нам надо сначала до места добежать. Вот чё-то с карты мне не очень не нравится. Постоянно, блядь, поиски. Вонючие говнины всякую надо искать, блядь. Я не в ту сторону, что побежал. Похоже на то. Что-то она на церкви, на это, на дворец какой-то показывает. Практика читания. Опа, уже тусуется, блядь. Дай, зовут лошадей, блядь. Мерзавцы поганые, блядь. Стрелки вот здесь, да? Где-то вытрачивают. А здесь он не поднимется. Куда еще так? Тихо, блядь, никуда не дергай сейчас. Вот стоит чебурек, блядь. Вот еще два чебурека, блядь. Кого валить-то, блядь, не знаю даже. Гражданин, а ну стой! Куда пошел? Обделался? Задержись-ка! Это не к добру. С какой стороны меня заметили? Вот этот урод, блядь. Стоит он, смотрите, этот чебурек-то, блядь. Кусок говнины, блядь.
Чё ты, блядь, не стреляешь-то, блядь? Я чё-то понять не могу, чё он не стреляет-то, блядь? Или он уже стрельнул и попасть не может, блядь? Давай у них, блядь, пошарим там, чё там. Ну давай-давай, обыскивай. Я вот что-то это не могу понять. 5 у меня их. Он почему-то не стреляет. Просто неудобно так стоит, что ли, у меня, блядь. А ну стой на месте. Неудобно вот так стоял, блядь, козел, блядь, вонючий. Кусок говнина. Нахуй. Уходи. Смотри, смотри, блядь, эти червяки, блядь, со всех сторон меня это нахуй видит, блядь. Во, это циркач, блядь. Пора назад, ребятишка. Все? Да, к черту, снюху, неважно. Так, здесь у нас что? 2 чебурека, бля, еще один ходит. Туда лучше вообще не спускаться, да, я думаю, но. Нахер они не нужны. Вон там сейчас вокруг. Только вот надо с этой стороны вокруг идти. Вот здесь вот. Вон там один есть там. Мерзавец какой-то ходит. Стой! Гражданин! Гражданин! Ну-ка давай спрыгнем отсюда. Двое тут идут, твари, блядь. Гантоны. Ну, мы сейчас нагоним их по-любому, наверное, да? Они разойдутся, это суки, сучара-то, блядь. Один есть. Давай быстрее вот это убери. Пока тут, блядь. Тихо, ребятки, тихо, не шумите, мерзавцы вы вонючие обезьяны. Собирай тут это барахлишко, блядь, прибарахлимся давай. Так, этот мерзавец мне будет мешать, нахуй. Где у нас это? Куда нам вообще идти? Я вообще понять не могу, куда идти. Внимательней! Хотели отсидеться? Их ты, блядь, народу, смотрите, сколько там. Че ты вылез-то, блядь? Мешок с говном, блядь. Блядь, все, он засек меня, блядь. Кельдым, блядь, да. Кельдым. Блядь, здесь не пройти, я больше чем уверен. Ребятки, блядь. Окошечко кто-нибудь бы открыл, блядь. Куда нам идти-то? Вот я понять не могу, куда идти нам надо. Дополнительное задание. Тут я на жопе, блядь. Как свинья в апельсинах, блядь. Понять не могу, куда идти. Они тут мне гайки еще закручивают, блядь. Чурбана, я этого обошел, да? Ну туда надо мешковину в эту прыгнуть, нахуй. Туда показывает нам вход. Я не знаю, что он там показывает. Да. Опа. Выключи эту тресню. И чего? Вот этого я хапну, блядь. Записюн сейчас хватану. И все. Что я еще тут сделаю? Блядь? Как говна их. Нахер я сюда прыгнул, блядь. А мне надо вот в это здание, наверное, запопасть. Ну. Где я вообще нахожусь? Вообще ни хрена не пойму, блядь. Здесь я прямо около точки у этой, нахуй. Тут ворота-то закрыты, блядь. Вон колокол, блядь, сигнал. Вот дурак идет. Эх, и тупица, блядь. Опа! Сука. Кто-то убил Латуша. Гаси вот этот колокол, блядь, у них. Блять,
блять, я никого не вижу, да, ребят. Так, два чурбана вон там, да. Все, больше тут нет никого. Да все, пошли они нахуй. О, блять, обнаружил там кого-то. Дьявол, Андрей! Хотят нас всех положить, а? Ага, у нас дружки, блядь. Сейчас я нахуй вот эту вот кипишну у вас, блядь. Давай, мужик. Блядь. Сейчас он пойдет и хуярит, блядь. Куда ты побежал-то, блядь? Вот эти два дурака-то, блядь. Все, заварушку мы устроили, блядь. Это вообще лучшее, наверное, мне кажется, блядь. Может, они там сами как-то. Может, прыгнуть тут сюда, блядь. Пока, блядь. Да нахуй они нужны, блядь. Давай пока дела делать. Может, здесь проход есть, да? Че это такое вот? Черт, это не к добру. Блядь, фонарь бы был. А, камнины ты это я забыл. Здесь нет где проход, как туда попасть в эту говнину? Ну? Что-то они там долго, блядь, заварили кашу, блядь. Слишком долго они там выдрачивают, ну. Боже, это плохо. Давай, срабатывай быстрее, блядь, уже надоело, блядь, тыкать. Вот-вот, индюк, блядь, стоит там. Он где-то меня прочухал, видите, блядь? Встревожился, блядь. Где-то эта говнина меня прочухала. Но не с нюху все равно сбился, блядь. Че, блядь, так и будет стоять, что ли? Че, мы будем ждать друг дружку, что ли, блядь? Оп! Че ты, блядь, стоял-то здесь? Все, мужик, на. На жопе ты, блядь, конь ты серогорбый, ну. По звезде пошел, ну. Вот здесь еще два архарца. Мне вот в это здание надо, мне, блядь, такое предчувствие, что мне туда. Ну, я не могу этих коней, блядь, тут законючить. Сейчас одного начнешь бить, блядь, другой, блядь, за... Эх ты, блядь, сейчас стрельнул там в жопу, блядь. Что с тобой произошло? Ёб, серьезный он с этой палкой, да? Чебурек у меня серьезный. Мне вот сюда надо попасть, в это здание, я больше чем уверен, блядь. Как туда попасть? Понять не могу, блядь. Может, через центральный вход, но, по-моему, дверь-то никакие не открывает сам-то. Они должны, эти двери, они же это, должны мигать, блядь. Я хочу тебя... Кто меня заметил, блядь? Черт, они мрут. Какой-то петух, блядь. Гамбургский, блядь. А ну стой! Патриот! Блядь! Эх ты, твою мать! Терпите! Постой, гражданин! Я у них тут, блядь, сейчас устрою, блядь. Быстрее! Цирк, блядь, ёпта. Гражданин, остановись! Гражданин, блядь, ёпта. Мой гражданин тебе в рот не влезет, блядь, ублюдок ты вонючий. Чё-то запеликало, блядь. Ёб твою мать, блядь. Не туда я заплыл, что ли? Я понять не могу, блядь. Вот этот штурм вот этих зданий, блядь, это самый убогий, блядь. Самый сложный этот, трясня, блядь. Он сейчас прыгнет, он ведь не зацепится нигде, блядь. В какое здание нам идти? Черт ее знает, блядь. Вот в это, наверное, самое высокое. Ну, я там и был.
Я там, по-моему, и был, да, у главных ворот, блядь. Все-таки, может, к воротам надо было ближе подойти, они начали, значит, тут мигать, блядь. Давай спускайся, ну. Может, вот отсюда ты допрыгнешь, да, куда-нибудь, блядь. Куда ты нахуй? Отпустил дрочил-то свои, блядь. Вот идет, блядь, чебурек, блядь. Вон он руками замахал, блядь. Стой! Не двигайся! Вчера была гроза? Вроде нет. Не было никакой грозы, блядь. Дождь вчера шел, блядь. Весь день, блядь. Я дом сидел. Блять, еще один тут баран, блять, забыл я про это. Сука, блядь. Заходим. Вот они, петушки-то идут. Сейчас они тут, по-моему, как раз встанут, блядь, я мы их на пику и насадим, блядь. Вот так, наверное. Блядь, второго-то он не берет. Куда ты, блядь, этого тоже бери? Да все пусть стоит тогда, пес с ним, блядь. Давай сюда, сюда, вот направо, блядь, тут там. Мерзавцы-то эти увидят. Где открыть здесь это? Открыть надо курица. Где эта летающая курица, блядь? Место курицы, блядь. Вот она, нахуй, это место, блядь. Точка обзора, блядь. Вон она, точка обзора. Может, в той здании нам как раз и нужно, блядь? Я иду куда-то там, черт знает куда, блядь. Скорее всего, туда и надо, ну. Вон они, канатоходцы, блядь, вонючие. Он туда допрыгнет, интересно, в ту телегу, блядь. Хрен он допрыгнет, блядь. Откуда в нее прыгать? Только с вышки, наверное, блядь. Черт, пойдем низом, блядь. Все, какая-то собака, блядь. Марку! Сволочь, ты против свободы! Взять выродка! Бросай эту хуету-то, блядь! Блядь, сейчас опять я нахуй что-нибудь не так сделаю, блядь. Да хуй с ним, пусть прыгает, кто не будет, мерзавцы, блядь. А, вот и ты! Теперь ты мой! Да прыгни вниз-то, блядь, ёпты! Смотри, блядь, вон там чурбан, блядь, ёпты, стреляет в меня, да. Сейчас опять у меня это... Хуета, блядь. Я не знаю, как тут, блядь, куда идти, вот понимаете? Что меня раздражает в этой игре? Я не знаю, куда идти, блядь. Надо место это найти, вход. Блядь, ну это сложновато, блядь. При таком стелсе, блядь. Кривизне, блядь, оптимизации, конечно, очень сложно, блядь. Куда-то, блядь, пробиться, нахуй. Давай прыгай, блядь, куда-нибудь, блядь. Надоело мне это говно, блядь. Каждый раз, блядь, сдох. Думал, долетит он сейчас, блядь. Хрен там долетел. Если бы я знал конкретно, показывали бы мне место приближения, я бы, конечно, крался, как мне вздумается, а не как, блядь, тут хрен знает, куда идти, блядь. Это, конечно, блядь, убивало меня всегда в этой игре, блядь. С этой картой просто кусок говна, блядь, какой-то, ё. Эй, мне что, подойти
только отсюда вот. Вчера была гроза? Каждый раз дрочить, блядь, а куда идти, хуё знает, блядь. А я не слышу. Нахуй всех роботов этих, блядь. Так, тюк. Может, не заметят, блядь. Я, может, успею, нахуй, свалить, блядь. Че я тут, блядь, каждый раз дрочить ты буду, блядь. Мне надо идти на вышку на эту, блядь. Ну как в нее забраться на эту вышку, блядь? Где здесь подъем, блядь? Хрен я знаю. О, попал, блядь, смотрите-ка, я не знал, что он, блядь, это. Все, сейчас, блядь, наметились уже, нахуй. Тихо-тихо, блядь. Ходим, блядь. За ним! Сука, смотрите, блядь, везде замечают, блядь, ебаные уроды, блядь. Ну все, блядь, колотушники, блядь, ебаные. Че бежать-то я, блядь, неизвестно куда, ну. О, вон ты туда, а я туда, блядь, мужик, ну. Ну все, блядь, это подлость, блядь, все. Орел, я тебя догоню! Торчи! Но нет, не сбежишь! Тут, блядь, на окна на эти надо забраться, блядь. Они разве дадут, блядь, забраться на окна, на. Вон они, видите, что делают, блядь, ёпта. Хуй тут заберешься, блядь. И отовсюду, сука, видят, блядь. Вот в чем дело, блядь. Блядь, я забыл, блядь. Здесь меня хлыщет, видать. Я думал, я... Как далеко отсюда он может? Гомонились, что ли, блядь? Надо это, как ее... Фику им, нахуй, грызло, блядь. Отвлечь, нахуй, и лезть туда. Вот смотрите, этот подъемник здесь. Вот здесь надо залезть. Но они не дадут, блядь, залезть. Вот в чем дело, блядь. Надо затеять заварушку, блядь. Чёрта с два ты убежишь. Ты, блядь, уходи нахуй отсюда. Блядь, вот это раздражение, блядь, в игре. Просто, блядь, тикое раздражение. Каждый раз, вот смотрите, блядь, он сам запрыгивает. Сука, не навожу я его. Хотя бы сделали бы прыжок, да? Прыжок какой-нибудь, сука, бы сделали, ёпта. Он сам цепляется, блядь, за всякую хуйню. Постой, гражданин! Блядь, не успел нахуй за эту хуйню спрятаться, блядь. Да все, они нихуя не дадут, блядь, залезть нигде, блядь. Я не знаю, как здесь, блядь, проходить эту дресню, блядь. Просто какая-то погонь, блядь. Всех не перебьешь. Это однозначно. Бессмысленно, блядь. Всех перебить, блядь. Куда идти, неизвестно. Вот куда, сука, идти? Вот что меня раздражает в этой игре, блядь. Непонятно, куда идти, в какое место, блядь. Тут надо игру, блядь, сплошь и поперек всю перепроходить, блядь. Чтобы знать, куда идти, блядь. Раздражает именно, блядь, идти, я не знаю, куда. У меня сейчас цель одна, вот наверх на эту хуйню подняться, на дресню на эту, блядь. Вчера была гроза? Куда ты? Я вчера дежурил в башне и могу покрасть. Слышал гром. А я не слышал. А ну стой! Ха-ха, умри! Вот этому дураку, блядь, влупить надо палкой вручалкой, блядь. Не достает до него, блядь, ублюдка до этого. Эй, ты! Там сифоник постоянно. Я тоже играть хочу. Сейчас, может, достанет. Надоел он мне, блядь, это козел. На вышке-то.
Так, где это здание-то? Вон там, нахуй, да? Блять. Петух какой-то идет. Че надо здесь собрать? Барахлишко такое. И барахлиться. И диск. Хороший человек. Слепее, блядь. Хороший человек. Я играю хороший человек. Слепее, блядь. Задержитесь, гражданин! Наверное, надо было все-таки идти в другую сторону, блядь, а не в ту, которую... О боже! Здесь пройти-то может ты просто, ну, блядь, надо знать, куда идти, я же не знаю, куда идти, блядь. Так, давайте вот эту нахлобучим сейчас, да? Где эти два мерзавца-то, блядь? Вот они все трое тут. Накрыть этого, а потом этих двух. Потому что они меня уже тут задирают, они, блядь. Блять, разошлись еще, смотрите-ка. Все, заткнитесь. Пока ты. Вы видели там какая шобла, блядь? Завалишь там нахуй всех. Да хрен там всех завалишь, блядь. Запрыгивай. Пицца, блядь. На эту башенку надо залезть. Иди сюда! Я тебя как личинку раздавлю. Вы видели там этот чебурек, блядь? Все видит. Да? Может, он допрыгнет до окна-то, блядь? Да? Эх ты, блядь, корзина какая-то, сука, вонючая, блядь. Воду он, блядь, нырнул нахуй. О, рассвело наконец-то, блядь. Потемки уже задрали меня, блядь. Надо выйти. Где они ходят сейчас, вот эти ублюдки, блядь? Вон, веревка какая-то натянутая. Может, он и отсюда поднимется. Вообще, мне сюда-то надо идти, или куда, блядь? Ни хрена он тут не поднимается, блядь. Нет колец-то здесь. Блядь, спрыгнул я куда-то. Так, блядь, хорошо все начиналось. А ну стой! Вон их тут здесь, этих чебурек. Нет, их тут надо, мне кажется, гасить, блядь, да? Давай гасило, блядь. Я серьезно. Алибаба, блядь. Небось сидит и пытается связаться со своим прошлым воплощением. Так, где у меня этот двойка, блядь? Кажется, там и начали. Содержитесь, гражданин! Убийца где-то рядом. Чёрт, не потеряйте его! Не двигайся! Ну пусть они там трещут друг дружку, блядь. Трахнут, может, друг друга, блядь. Бьюсь об заклад, туда пошел. Блядь, вот где он у меня, блядь, этот чуфяк, блядь. Всё, ёпты, блядь, нихера не... Вот сейчас стрелок, блядь, пизданёт меня, блядь. Может, успеет в окошко слезть? Всё, ёб твою мать, блядь, сейчас в окно в эту хуй влезешь, ёбаный ты говно, блядь! Смотри, что нашел. Господи, это ещё что? Уже волосы. Чёрт, что там? Смотри, смотри, блядь, ёб ты. Выжил я как-то, блядь. Давайте здесь сейчас их будем рубить, блядь. Конючить, блядь, эти. Разверни жопу, блядь. Развернулся он у меня, нет, блядь? Эх, вот я, блядь.
что они вдвоем стали. Додика, блядь. Так, давайте соберем это оборудование, блядь. Все примочки соберем, нахрен, на всякий случай. Вообще, сюда ли я пришел? Вообще ничего не понятно, блядь. Куда идти, блядь? Дрочилово, блядь, вонючее, ну. Да еще это потемки, ночь это вонючее. Я могу, конечно, светлее сделать, но это уже будет не та игра, блядь. Ты че, я по всей разе попаду, блядь. О, он пошел, блядь. Тут двоих-то, блядь, я не знаю, как завалить, блядь. Двоих-то хрен завалишь-то. Да вылазь нахуй из этой говнины, блядь. Надо того было сначала брать. Вот то, что накурено как-то. Вот я. Я вообще здесь ли лазю, вообще? Тут ли мне надо что-то делать? Или где, блядь? Хрен поймешь, блядь. Ассасин, блядь, отсосин нахуй, ёпта. Попробуй тут все обыщи, да с ума сойдешь, блядь, все обыскивать надо. Все здание, блядь, не просто здание, какой-то, блядь, одноподъездный дом, блядь. Я тут, мама, не горюй, блядь. Сюда смотрит, блядь, червяк, блядь, навоз. Может, надо карту открыть, будет понятно все? Я не знаю даже, блядь. Ну, по-моему, ни хрена ничего понятного не будет. Пока я не приближусь к этой херне, блядь. Куда вот я пришел, блядь? Вот кто-то может мне объяснить, блядь, ёпта, что мне надо сюда было? А не внутрь здания, блядь. Итак, возвращение блудного ассасина. Я так и подумал, когда Латуш перестал присылать мне деньги. Только время трачу. Прямолинейность ассасина? Че он делает-то, блядь? Я не пойму, блядь. Че он делает-то, блядь? Вы мне изрядно. Заискрился какой-то весь, запиздился, заискрился. Итак, возвращение блудного ассасина. Попался? Я... Блять, не ту кнопку нажал, блядь. Латуш перестал присылать мне деньги. Вы мне изрядно надоели. Ну ничего, он его не убивает, ни хрена. Прячься сколько хочешь. Все равно найду. С Робеспьером. Он сюда смотрит или куда смотрит? Сюда он смотрит, надо, значит. Не важно. Жопу ему надо тыкать, блядь, ёпта. Прямолинейность. Седалище, блядь. Дурака этого, блядь. Нихуя себе, бля, вы видели? Заявка на победу, блядь. Как? Что? Что? Редиска, блядь. Редиска и флефе, блядь. Глянь, флефе-то, блядь. Вот какие-то знаки здесь есть. Может, и как надо затереть, блядь. Знаки-то эти, да. Еле дошел я, бля. Я чисто случайно уж пошел. Просто... говнину эту захотел. Вы видели, блядь, 130 метров, на? Это где, блядь, вообще, на? Где? С какой стороны я... А, вот, заходил я здесь. Я нихера не вижу, блядь. Потемки, ёпта. Чё и не прибавилось-то? Давайте HD... У вас будет светлее, вот в чем дело. И если я сейчас сделаю светло, у вас вообще будет бледнота. Я уже в этих потемках, блядь. Где вот я, блядь? Вообще понять не могу. В дверь какую-то въехал, блядь. Это что было? Иди проверь, блядь, сюда, блядь. Господи, да он как тень. К
надо шутихи, хуихи вот эти вонючие, бля, включать. За бугром стоит. Ой, за углом. Может, этого? Нет, этого тоже не берем. Вообще куда-то ушел, блядь. Накуренный, блядь. Сядь ты, блядь! Я тебя, мразь. Чушок, блядь, ебучий, блядь! Тут мне в жопу там рубит, блядь. Стрелок какой-то, мешок с говном, блядь. И не идет сюда, вы видели, блядь, какие чмырдяи, блядь. Не идет он сюда, блядь. Говнина, блядь, поганая. Какого-то туземца, блядь, надо найти, надо. Сядь, ёпты, мать! Монархист. На, артист вонючий. Ну, смотрите, он же где-то там, блядь, вон. Вон, 95 метров. Он назад, блядь, прыгнет у меня. Чушил вот этот, блядь. Как он назад-то прыгает? Так, это я вниз его делаю. Блять, он же ведь как-то прыгает назад. Да. Давай башку-то свою разворачивай, блядь. Ёб твою мать, блядь. Подождите, так, вот так и прыгай. Он не прыгает туда, нахуй. Чепушило, блядь. Вниз показывает. Может, не надо забираться. Вон тут с кадилом, блядь, кадит ее. Кадильщик вонючий, блядь. На, вот тебе, да. Промежность. Так, вот этих надо заморочить, блядь. Перо! О, черт! Послышалось? Блядь, опять не берет, ёпты. Иисусе! Имя! Я тебе сердце вырвал! Блять, куда ты пошел-то, блять, у меня? Ёб твою мать, баран, блять! Чёртова контра! Нахуй я взял этот, блять, шпагой бы дрался бы и все, нахер говнину какую-то взял, блять. Она еле дрочит, но. Вот этот ублюдок, блядь, все тут, блядь, выхаживает, нахуй. Надо тогда его закрыть, блядь, и все. Вон он, блядь. Порез, блядь. Не стреляет он нихуя, блядь, ни оттуда, ни отсюда, блядь. Вон они по... Срубаем, блядь, ветки, блядь. Сейчас сюда пойдет, надо ждать, блядь. Там еще нет никого, вон колокол заодно спиздюкать. Золотые, может, колокола-то. Сейчас истратишь вот все эти пики, блядь, они вдруг понадобятся, блядь. Да? Че тут, блядь, уперся? Ну, а, залез, блядь, что ли, на бочку, блядь. И встает, блядь, чему-то он меня. Почему он, блядь, встает, чурбан, блядь? Мышка новая, нахуй. Не может быть такого, блядь, чтобы вставал. Я специально поменял, блядь. Меня больше, блядь, не наказывали.
птицы предатели, блин. Сыт, что ли, смотрите, стоит, блин. На, по писюну-то, блин. Опа, здесь нужна заварушка, блин. Че они там, блядь, мне нравится. Блядь, я его убил, сука, не ту, кто... Не тот этот, блядь, взял. Пику не ту взял, блядь. Никуда не залази, вот они идут, блядь. Давай их заварим тут всех, да. Блядь. Вот и все, пусть они там подрачивают, да. Куда лестница-то ведет? Может, как на лестницу забраться? Вон она, лестница-то, блядь. Блять, на лестницу не могу попасть, блядь. Ёпта, блядь, я тут развел костер, блядь, ёпта. Да тоже, блядь, стволя бы взять. Может, кто-то кого-то завалит тут? Эх, ебать, тут короче. Все, пошли они. Насрались. Сиди пока, блядь, тупица. Блядь, какой-то подвал, блядь, ёб твою мать. Блядь, в какую-то, сука, жопу попал я, блядь. Вы видели, блядь? Ёпта, не туда побежал ты, нахуй. Может, они не преследуют меня уже? Спускайся вниз, ёпта, баран, блядь. Всё, сел он, блядь, пиздец. Он не может спуститься, нахуй. Я нажимаю спрыгнуть, блядь. Нихуя ничего не делаю, блядь. Может, он в эти ямы не залазит, блядь. Найти вон кого-то. И пусть говорит. Гладенец у него какой, блядь. Мне такой надо мечта. Вы думали, час никогда не пробьет? Если у Франсуа де Лассера нет сыновей, некому будет попадать. Ёпты. Как он попадает-то в меня? Значит, твой отец понимает. Мыслил так же узко. А вы? Жажда власти. Хороша широта взглядов. Власть? Нет-нет-нет-нет, ты же умная девушка. Блять, как ты перебегаешь-то, ёпта, блять, конечно. Ничто тебя не спасет. Многое тут раздражает в этой игре, блять. Как он меня заметил, вот этот мерзавец-то, блять. Давай, девка, отвлекай его тут мерзость. Орден стал слишком самодоволен. Веками нас интересовали только лишь внешние атрибуты. Он ведь как-то перебегает, ведь. Титулы, чины, да, вот так. Церковные светские должности. От меня бесполезно прятаться. Мы на башку ему надо куда-то запрыгнуть, блядь, мне кажется, блядь. Бесполезно тут я, блядь, шару. Ты не слушаешь? Моя смерть ничего не значит. Когда старый... Кто кого, блядь? Давай, блядь, лечись быстрее, сука! Вставай, блядь! Ничего, блядь, он пока встает, он нихуя никакого лечения. Ничего я сделать не могу, блядь. Пока он свою жопу не поднимет, этот мерзавец, блядь. Д'Артаньян вонючий, блядь. Вы думали, час никогда не пробьет? Если у Франсуа де Ласса... Ну ладно, давайте его на следующий раз оставим. Я уже, блядь, руки болят от этой игры. Вот такие дела. Всего доброго, берегите себя, до новых встреч.